Ребята, всем доброе утро, сейчас прошла в ОНП, а, подать заяву а, в двух экземплярах, один им идет, а один мне. Значит, заявление следственного управления а, противнику Резниченко, у него есть 72 часа на принятие решения, и посмотрим, что он ответит. <laughs> Джонник, я сегодня не в том состоянии. Я сегодня еле стала кровати. Мне сегодня, конечно, легче, чем вчера, но состояние остается желать лучшего. А я вчера через силу один раз поела, там было поздно вечером, наверное, часов в 10. В 10, в начале 11. -го. Светлана Владимировна, Оксана. А здесь мы принесли деньги. Угу. Угу, спасибо. Пожидайте. Угу. Угу. А, скажите, пожалуйста, у вас описано фонд офис. Что оно обозначает? То, что мы работаем с гражданами, которые обращаются к нам. Угу. А как вы становите их громадянским? В смысле? Как? А вы кто? Я делаю. Угу. И вы не знаете, как становится громадянство, так? Ну, громадяна, которые к вам приходят. Ну, я не от а требовать от них громадянство, их не узнавать. Ну угу. Но вы же смотрите их документы? Нет. Но вы пришли подать заявку. Зачем мне ваши документы? И вы не Но ко мне пришли, вы пришли на следственное управление. Но вы же представляете интересы, я так понимаю. Здесь вы же говорите, я деловой, да? То есть вы сидите за столом фронт-офис. Что он обозначает? Вот фронт, слово я знаю, а офис, фронт-офис, что он обозначает? Вы пришли проводить экзамены какие-то, эксперименты? Или... Ну, при чем здесь экзамены, эксперименты? Я же я не врач, Вы да? Подождите, я же не врач. Если бы я была бы врач, вы бы могли ссылаться на 28-ю статью Конституции и говорить, я запрещаю проводить надо мной медицинские эксперименты, правильно? А так как вы, вы находитесь в будильнике, зазначая, что она принадлежит украинскому народу, а украинский народ есть власть, и он выбирает владу, согласно 5 статьи статье Конституции, я пришла, вы говорите, что вы деловод. Вот я хотела бы у вас узнать, что такое все-таки фронт-офис? Если вы не знаете, скажите, я не знаю. Я не знаю. Угу. Но вот да. люди у вас спрашивают, я все-таки же хочу узнать. Вы пришли с конкретным вопросом. Вы хотите подать заявление в Следственное управление. Я вам вызвала специалиста, угу. который вас примет заяву. Угу. А скажите, пожалуйста, а что дело вот тогда делает за э, столом фронт-офис? Ну, вот у меня тоже -то вопрос. Вы не знаете. То есть вам сказали, где их Мы здесь дежурим. Дежурство. Мы дежурим. У нас график, и в основном здесь работают люди, которые в Павловой платформе. Только отдел ВДЗ работает без Павловой А скажите, пожалуйста, отделы ВДЗ дают присягу украинскому? народу? Мы вольные Обычные сотрудники. А скажите, пожалуйста, в последнее время вот случился недавно случай, это была суббота, около 7 часов утра, молодую девочку, ну лет ей, наверное, до 20. Остановили сотрудники в черной форме, знали, как они полиция, попросили у нее проверить документы и сказали, что готовьтесь женщины через месяц тоже на фронт. Готовы ли вы? Почему? У ну, меня вы же видите, что инвалидов даже хватает. Мне лежат, а вы опекун? Да. А что вы здесь находитесь? Ну, ну, да. ага. Доброе, Доброе да. утро. В согласно 34-й статье Конституции, я собираю информацию, имею право ее распространять. Один ваш, один мой. Только убедительная просьба, на тексте э, не глушите печатью текст. тексту. Можно вот здесь поставить. Там где свободно. Вашу... Ваше призвище, инициалы, пожалуйста. И скажите мне такой вопрос. подходящий номер. А вы журналом не выходите, да? Нет, конечно. А сколько мне ожидать? Обязательно нужно. Вот число есть. От какого числа? Номер, число. Полностью все а запишите, напишите тут телефончик, чтобы я вам позвонила. Вы меня тогда можете Можно внутренний и не внутренний. И 239. Стационарный. Впереди 239. Напишите, пожалуйста. Давайте вот угу. да. Угу. Спасибо большое. Хорошего дня. Хорошего дня, всего доброго. Ребят, заявление я сдала, причем очень быстро. Быстро вышли сегодня соответственно канцелярии. Обычно на это требуется полчаса минут 40 плюс-минус. А тут сегодня очень правильно, быстро, наверное, сказали, идите там, Рустем она пришла, давайте, чтобы она лишнюю информацию не увидела, не услышала, как они выполняют 60-ю статью Конституции именно за в косивке. И они, давайте быстренько примите у нее, чтобы она отсюда смылася. смылась. Прям смысле это слово. Значит, теперь я заявляю, я сегодня подала заяву, разрешение, почему именно следовало. так как идет до судового расследования. До судового расследования дело находится в, след в следственном управлении у противника Резниченко. Сегодня я подала заяву о на выезд. На выезд вместе с дочерью в город Киев. Я зазначила, куда я буду выезжать. Есть информация очень нехорошая по отношению к Запорожью. И, соответственно, да, Сергей, не только сегодня. Соответственно, я нахожусь, вы сами видите, в каком состоянии, да, потому что репрессия в отношении моей семьи продолжается шестой год. В отношении дочечки история тоже самая, да. Напоминаю, что дочка моя пострадала от насилия. Эти упыри в черной форме все это заглушили. Ну, хочу сказать, что... Запорожье всегда был, Республика Украина и останется. Хочу сказать, что мы с ребенком должны уехать в более безопасное место, в соответствии проходить это там реабилитацию и лечение, и, естественно, поправить свое здоровье. И видеть поменьше этих рож, Прямо в прямом смысле этого слова. У Резниченко есть на ответ 72 часа. Посмотрим, как он отреагирует. Я предполагаю, что он даст ведмову или направить меня в суд. Но хочу сказать, в суд он не имеет права меня направить. Почему? Потому что это дал судебное расследование. И дело не передано в суд. Поэтому я проконсультировалась с адвокатами, ну, не лично сама, а через знакомых, которые сказали, что а, ну, моя позиция ну, правильная, что я должна обратиться именно там, где находится криминальное право Я, ну, открытая. Поэтому ждем. Вечная слава. Раньше говорили героям слава, да, говорят вечная слава. Добавлю героя. Слушайте, идите. Хватит мне вот этот предписать. Я вам сказала один раз, что Запорожье это Украине. Ну вот кому непонятно, идите в банк. Спасибо большое. Поэтому я написала о том, что я есть одинокая мама согласна с 135 статьи Семейного кодекса. И также написала, что у меня есть инвалидность. Посмотрим, как они отреагируют. И еще. Надо автобус подождать. Сейчас сегодня позвонили с почты, о том, что прошла повестка. Надо заехать ее забрать. Какой-то придурочный водитель Саночка, не буду отвечать на этот вопрос. Спасибо большое, Дэн Сегодня даже на лекции не пошла, потому что напекала. торговать, да? Так оно правильно. Не помню это слово называется. Я сейчас нахожусь в городе Запорожье. Ну, вот что-то, я не знаю, грязный, не грязный. Вот. Я там была очень много времени. Так, ребят, буду заканчивать эфир. Пошла за повесткой. Это, наверное, по моей скарге. Проходження психиатричный экспертиз да это моя фамилия. ну вы же все прекрасно видите знаете да что рустемов не я понимаю что запорожье уютное но тут сейчас очень опасно действительно очень опасно спим не спим Ирина Иренко. Не знаю, это, наверное, как раз повестка. <laughs> повестка как раз поэтому и пришла, чтобы прийти в суд. Учусь на юриста. И все-таки, еще раз говорю, буду писать хлопотания, да, подавать в суд, чтобы вызывали специалистов, именно врачей, именно в гинекологии чтобы привезли прямо в судовую залу в кресло и будем выяснять, кто такая он или она. Это я уже смеюсь, это я уже сейчас смеюсь. А тогда мне было, если честно, очень обидно. И я считаю, что сделал Резниченко, он унизил мою честь и достоинство. Это просто. Для меня это очень большое унижение, тем более э, все прекрасно знают, да, что я, у меня есть дитя, и такое вообще написать, может он за себя, конечно, хотел написать, я предполагаю. Но это унижение, это до того унижение, это да, вообще... Вот такие вот дела. Александр Круг. вы кто? А что ты забыл о моем канале? Не твое дело, сколько... Пошли эти вершельцы. Так, ребят, буду заканчивать эфир. Всем хорошего дня. На связи.